Не вздумай ехать во Вьетнам, пока не посмотришь это видео. Для долгой жизни идеально подходит Дананг и Ничан. В Дананге вайб Майами, много стильных кафе, коворкингов, отличный интернет 5G, а зимой прохладно. Здесь чисто и дешевая медицина. Красивая набережная, рядом горы, водопады, острова, золотой мост и аутентичный город, занесенный в наследие ЮНЕСКО Хайан. В Ничанге больше русскоязычного комьюнити, цены чуть ниже, жилье от $200 в месяц. Людей здесь по ощущениям больше. Если хотите свободы и простора, выбирайте Дананг. Но если вы путешествуете с детьми, в Ничанге может быть комфортнее. Здесь есть детские сады и школы для экспатов. Зимой отлично жить на Фукуоке. Он только развивается, но уже заслуживает внимания. Там есть огромный парк развлечений, канатная дорога, пляж со звездами и европейская архитектура. За свежим воздухом и прохладой присмотритесь к Далату. А для туризма подойдет Ханой и север. Горы, чистый воздух, реки, водопады и плантации риса никого не оставят равнодушными. Больше о жизни в Азии смотри у меня в профиле.